Добро пожаловать на канал магазина «Печной дом». Сегодня у нас в гостях польская каминная топка Kavmet W4. Топка представлена в 4 модификациях с глухими боковыми стенками, с дополнительным обзорным стеклом с правой или с левой стороны и фантастическая Kavmet W4 Dual 3 стекла с обзором живого пламени с 3 сторон. Эта топка 700 серии мощностью 14,5 кВт. Изготовлена она исключительно из высококачественного чугуна. Топка имеет увеличенный вес и двойную заднюю стенку. Кстати, о стенках толщина их составляет от 8 до 10 мм. Топка имеет европейский сертификат безопасности и гарантию 5 лет. Приобрести топку для камина Kavmet W4 можно в нашем интернет-магазине www.pechnoydom.ru.